Ну, в рамках одного из уголовных дел, связанных с э, событиями на Киевском Майдане, проходил обыск, насколько известно из того, что было слышно, искали какого-то человека, который якобы может быть связан с событиями в полуторагодичной давности в Киеве на Майдане. То, что расследует сегодня Генеральная прокуратура, настораживает такая уже прослеживаемая система действий, направленных на дискредитацию мэра города Харькова Геннадия Кернеса, которого работники МВД пытаются привязать к любым уголовным делам, которые возбуждаются, закрываются, рассыпаются в судах, возобновляются снова. Я думаю, что сегодняшнее мероприятие, судя по тому, какой интерес проявляет пресса, потому что здесь происходит, Связь. Это одна из попыток не допустить Геннадия Кернеса на предстоящие выборы в октябре и не дать ему возможность честной борьбе, заручившись с поддержкой, поддержкой харьковчан, пересбраться на второй срок. Другого я здесь мотива не вижу. Нет претензий. Все, все действовали в рамках действующего законодательства. Нарушения действующего законодательства внутри во время проведения следственных действий не было. По крайней мере, в отношении тех людей, с которыми я там разговаривал.